Сегодня у нас был обстрел говно -россии. и вот такая вот у нас панорама. Что тут сказать? Гондоны, они и в Африке гондоны, типа, и у нас тут было, на самом деле, достаточно жарко. Было несколько взрывов, где-то около семи. Вот. И помимо того, что расхирячила помимо того, что панораму, то, что я вам показал, здесь есть еще у нас вот такая вот история в сером зале. начала сейчас серый зал еще. Но, слава богу, они выпали все туда, получается, на улицу. И за счет этого, ну, типа, у нас здесь, в принципе, чистота. Сейчас мы еще выйдем снаружи, ну, посмотрим, как сматрам, это как все как выглядит. Как Сейчас я сниму. А вот серый зал. Наши осколочки. А вот наша панорама. В вот это-то мы устраняем последствия сегодняшнего ракетного удара. У нас минус два окна, таких панорамных 2 на 3. Но это все было утром. Никита вообще первый раз в жизни такое делает. Очень старается, держит. А Олег профессиональный. Профессиональный держатель. Что вы держатель? А Олег профессиональный. Сверлитель. Сверлитель. В принципе, очень... тоже первый раз в жизни такое делаю. Свер... Свер... Но у него гора инструмента. Вот Никита торчит. У него гора инструмента своего, поэтому, конечно... Он серьезный тип. Получает. Он серьезный очень тип. Приехали помощники к нам. Он... Правда, от них помощи мне не очень много. Вот в основном наш помощник, он в основном трендит по телефону, вот это стоит. Но, я, я но присутствие, присутствие, это тоже участие. Там далеко стоит бабка, а ну короче, не толбало нас. Она говорит, что ночью тут звучит какая-то музыка. Вот, но Ночь у нас не может быть музыки, потому что у нас сигнализация. У нас все на... сигнализация на движение. Ну какая быть может быть музыка. Откуда она может взяться? А она хочет, что мы зарабатываем меньше долларов. И она жалуется всем. Я ей предлагаю обратиться в полицию, чтобы приехала полиция, и во всем разобралась. Будем в полицию обращаться. Да, так, надо мне показывать. Не что будет. вы начинаете мне показывать? на Давай тебя покажем. А канал называется? как еще канал. Блять. Мы снимаем, да. как мы его на окно вставляем. Бабушка нервничает, когда ее снимают. То есть, когда она нас орет, она не нервничает. А когда ее снимают, она нервничает. Ну, так бывает. Юра, ну что там, ты порешал все Коломойскому позвонить, Коломойскому. я сейчас общаюсь с его замом. Что? Я ему, да, я ему рассказываю. Замом Коломойского? Да. Он, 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 выражает свои соболезнования и сказал, что он может дать 100 долларов. Кому? Нам. А 200? 100. 150. Хорошо. Поторгуйся. Что ты посмотри, какие затраты. Ой. Ой, ой, ой. Так, все, спокойствие. Траться не надо. Что, Никита, ты как... Ты можешь там чем-то торговать. А чем ты будешь торговать? Бабкиными орехами торговать. И что накидается с окна? И рыбьими головами. И мусором. Палками. Стеклом, могу тогда... быть, mm. Ром, не занимайся херней. Дай мне шурупы. Вот губы как в и все, не расслабляться. Это наш тазельный инструмент, мы без него ничего не сделаем. Иду, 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 иду. Вы снимаете? Ну, ты приобрел ты новую специальность? охуевший. Давайте открываем, эти. теперь монтажников. Я приобрел «Австралийский аппетит» и «Желание в душу, блядь, это все, что я приобрел. Юра, ты берешь, берешь бабку-пистолетчицу, если я подам. Я уже оформил ее. Кем? Пистолетчицей. Ну, может, на кассу лучше? Нет, на кассу она еще не доработала. Смеши, она вы головой трусит, блядь. У нас таких хватает, кто трусит. <сас> у нас пол офиса пол, такие. Я уже скоро сам буду трусить. Значит, вот тут было окно, которое после обстрела вылетело и мы пригласили Марьяна, там у нас есть, на предыдущем видео есть, как он это все закрашивает, это все черным фоном и потом, потом он нанес вот такой рисунок. Это было то, что у нас было, много назад, как он же рисовал вот это вот снизу и как бы вот это было до все нарисовано и мы как бы продлили и так идейно чтобы это было как одно целое в общем то на мой взгляд получилось неплохо так зацените точно такую же историю мы сделали и в зале панорама пошли покажем пройдемся как раз вот недавно мы кстати его помыли со шлангом все выглядит очень пристойно. Два года вот она уже это. И рисунки два года уже как у нас тут все солнце как видно да и дожди все, все как бы на мази все в четко так вот подходим к панораме Концептуально точно так же мы все, как бы как продление вот этого рисунка. Вот посмотрите, что получилось. И самое главное, что что в это название нашего блога, который мы рассказываем о жизни. Блог на менять не будем, будем поменяем уже в конце войны. А может и так оставим. Мне так даже больше нравится. Марьян выручил. Вот Заменили мы на вот это, как оно называется, USB, да. Мы заменили на за один день. Вечером все было уже готово, да. Ну, как бы нарисовать это все понадобилось дня два, да. Э -э цену, не не цену, сколько Мариан взял за работу, я это коммерческая тайна. Я ее, её... ну скажу, что в общем-то как бы сделано все было по дружбе, да. Очень недорого. Ну, с учетом, конечно, военного времени, все, мы все понимаем. санузеле Марьян поработал да, в свое да. время. Но это было еще, когда мы делали ремонт студии. Вот так зацените. В принципе, вот такой вот как бы на стене у нас нанесено такой рисунок. Очень даже красивый. В общем, всем нравится. Всем. А вон Никита стоит. Да. Какими бы русские не были бы пидорасами, но мы совсем справились в творческой такой идее, вот, в творческом ключе и вышли из ситуации быстренько и бескомпромиссно. И, кстати, в этот день у нас еще было несколько съемок. Тут одну съемку да. мы покажем, но ну, это хип-хоп, да, был? Ну, типа хип-хопа, да. Да, и они, короче, они такой. снимали панорами, и, в общем-то, им того показалось мало, и они еще такую съемочку провели в коридоре. Давай, снимай их быстрее, потому что они давай. сейчас давай. убегут со своим хип-хопом и еще. Все, все не надо, все нормально. Все. Цей был устроен за допомогой Министерства Слава Украины. И r 18 Киев подтягивает сюда, лучший стиль. Пашка с днем <с3> рождения.